Здравствуйте, меня зовут Макарова Альбина. Я являюсь ученицей 10 Б класса школы номер 9 имени Моисея Израилевича Кишингольца города Якутска. Разрешите представить вам нашу тему под названием «Фотография как исторический источник посадки первых фруктов в Якутии». Свое особое место в главных новостных строках средств массовой информации Якутии в последние годы занимают экспериментаторы в сельском хозяйстве, которые, несмотря на суровый климат, получили неплохие урожаи экзотических для нас овощей, фруктов и некоторых видов цветов и растений, или же опытники из далекого прошлого. Например, история о сыльном Иване Александровиче Худякове, который умудрился получить неплохой урожай кофе в Верхоянске. Несомненно, почетно быть пионером-испытателем, человеком труда на севере, тем более первым героем труда в Российской Федерации стал якутянин Михаил Николаевич Готовцев. Проблема исследования. В исторической литературе и статистических данных сохранились сведения практически о всех освоенных и посаженных жителями Алекмы сельскохозяйственных культурах, включая не только традиционные зерновые и картофеля, но и редких экзотических для наших краев арбузов, дынь, гороха, чеснока и других. Стоит отметить, что благодаря фотографиям, сделанным Ерофеем Петровичем Миреско, мы находим фотосвидетельства хорошей урожайности сельскохозяйственных культур, упомянутых в тех же исторических источниках. При этом гордость экспериментаторов аликмичан фотографии с яблоками и с виноградом не отражены в литературе. Цель исследовательской работы – доказать успешность посадки яблок и винограда в Алекме на основе фотографии как исторического источника. Фотография, о котором пойдет речь, сделана фотоаппаратом Kodak Ерофеем Петровичем Миреско, предположительно в начале XX века. Ерофей Петрович Миреско, признанный фотолетописец, сильный скопец, основал в городе Алекминский фотоателье, оставил после себя много фотографий из быта жителей и скопцов, открытки с видами Алекминска и ее окрестностей. На фотографии номер 1 запечатлены опрятно одетые скопцы в домашней обстановке. Торжественность фотографии придает интерьер быта. На столе дорогие вазы. Одна ваза с павлиньими перьями, на тарелке яблоки, в хлебнице виноград. Исходя из проблемы исследования, мы предположили два варианта. Вариант первый – продажа овощей и фруктов. Вариант второй – использование бутафорий и муляжей. Итак, вариант первый, для решения которого мы выстроили следующие гипотезы. Во-первых, допустить возможность продажи фруктов из южных губерний. Во-вторых, изучить ассортимент товаров в магазинах. И пришли к следующим выводам, которые видите в презентации. Свежие овощи местного производства, по свидетельствам многочисленных источников, можно было приобрести в традиционно проводимых ярмарках, где самыми экзотическими можно назвать выращенные местным населением арбузы, дыни и горох. По причине сложной логистики доставки продуктов даже прииски снабжались в большинстве случаев свежими продуктами из Якутии. Из серии опубликованных фотографий Ерофеем Петровича Миреско основным элементом, объединяющим героев фотографии, является бутафория. От почти настоящих фонов с курортными ландшафтами, средством перемещения лодок, авто и тому подобное, до представителей животного мира. Обратите внимание, что на 4 фотографиях один фон. Может, Ерофей Петрович Миреско использовал муляжи? А как вы думаете, где здесь настоящие фрукты? В целом, если приглядеться к муляжам, то становится понятно, что это искусственные растения, так как для них характерен ярко выраженный глянцевый блеск и однородность форм. Нами был отправлен запрос в Музей истории земледелия Якутии о наличии фотографий с яблоками и с виноградом в фондах музея. Всего в музее хранится 3 таких фотографии. Все из них сделаны в узком кругу общины скопцов, без участия населения. В сравнении с фотографиями и с использованием бутафорий, то можно заметить, что они часто повторяются. Если бы существовали муляжи яблок и винограда, то они бы тоже встречались бы часто. Второй вопрос, возникший в ходе нашего исследования. Выращивают ли обозначенные нами культуры в хозяйствах Алекминского улуса. Для этого мы отправили запрос в службу статистики Сахастат. Действительно, в Алекме некоторые хозяйства выращивают яблоки, а вот винограда нет. Однако есть отдельные энтузиасты-экспериментаторы, которые в домашних условиях пробуют выращивать яблоки и виноград.
Итак, вышеизложенный мной материал позволяет сделать вывод, что даже в таких суровых климатических условиях на севере выращивали фрукты. Спасибо за внимание.